Здесь никогда не было крепостного права, сюда никогда не доходили завоеватели. Коми-край, такой загадочный, притягательный и труднодоступный, теперь пишет свои письма из провинции. То, что в остальной России может звучать как байка, здесь обыденное дело. Отец у меня говорил, что 36 медведей за свою жизнь он убил. До сих пор вот жители вспоминают, вот, говорит, отец твой, говорит, умер, и много медведей развелось, что даже в деревню начали приходить. А здесь в лесу там медведей часто видим. Случай был у меня как-то, иду так по дороге и так, думаю, что-то думаю, и навстречу мне медведь идет. То есть он меня не видит и не слышит. А я ему кричу, он такой, уйдет, хоп, и исчез. То есть убежал. Усть-Куломскому району, как и многим другим тихим местам, есть о чем поведать. Суровая таежная природа веками обеспечивала живущих здесь людей всем необходимым. Авторы программы быстро уловили, что для коми народа мир и лес – это почти синонимы. Мне нравится тут. Тут свободно, никого нету рядом. Ни снизу соседей, ни сверху, ни сбоку. С боков никого нету, никто не мешает. Можно прыгать и скакать. И громко петь. Я родилась здесь, выросла. Потом поехала учиться дальше в университет. В общей сложности 17 лет я прожила в городе. И потом как-то так получилось, что мы приехали в село. Судьбы героев программы одна интереснее другой. К примеру, отец Василий в миру Паршуков в прошлом убежденный атеист. Говорит, по-настоящему поверил в Бога даже не после прочтения Библии, а благодаря языческим текстам. А Михаил Игнатов, известный коллекционер и режиссер, годами собирал древние книги, иконы, предметы быта, а также родословную своей семьи. Я проследил родословную отца и матери. Родословная отца идет красной линией, а родословная матери зеленой линией. Красная линия – это цвет крови, а зеленая – это цвет жизни. Так что вот моя родословная пока что 13 метров, но до 21 колена. Я нашел в 16 колене. Гордость, внутреннее благородство и душевная щедрость. По мнению многих исследователей, именно этим всегда отличались зыряне. Репортеры федерального канала и его зрители теперь знают, эти качества коми сохранили до сих пор. Евгений Стокос, телеканал Юрга.